Tell us please, uh, was it very difficult for you to win uh, today? Uh, it's always difficult to win on the road, uh, no matter what the team's record it is. When you come and play in their home, their home gym, they're always going to have that advantage. So um, we didn't play as good on defense as we would want to, but uh, just to get a win like that, it shows that our team can stick together and get tough wins, and sometimes that makes a team better. Mm -hmm. And uh, what was uh, the main uh, task you resolved to win today? Uh, I think at the end of the game, we stopped them from shooting some three point shots. Uh, mm -hmm. Early in the game, they had a lot of easy three point shots. We didn't uh, contest shots. So at the end of the game, uh, we played a little better defense and, and limited their three point shots. Well, mm -hmm. uh, thanks. Как вам сегодняшняя игра против своего коллеги по сборной Латвии? Не коллеги, а коллег. Оба. А, оба коллеги. Во-первых, очень трудно играть, скажем так, как уже Малком говорил, на выезде. Плюс у нас это получается скажем так, за последние пять дней третья выездная игра. Да. и здесь, по большому счету, эта игра с нашей стороны не решала никакое там мастер... никакое техническое чудо, не мастерство. Решила просто, исход игры решил, что мы просто себя заставили, ну, скажем так, моментами играть по мужски. Очень трудно играть как, вот, против моих быстрых, против моих помощников, которые досконально разобрали нашу игру. Почему мы не играли ничего из того, что мы играли перед тем, что я играл перед тем, то сюрприз достать. И как я говорил, третья, конечно, украинская лига Николаев, по-моему, очень хорошо подготовлены. И здесь, особенно здесь Николаев, они сверхмотивированы, да. И ну получилось играть, как получилось. С моментами, когда нам надо было, указание, было просто, беггеры сказал, я сказал так: не будьте ментями, поднимите руку, когда надо, сделайте шаг вперед. К сожалению, это мы некоторые игроки не услышали и без нужды еще плюс помогали. И в первом тайме просто мы ее просто в лицо, когда надо просто поднять руку, забил три трех очковых. Козлов то же самое, Ануфрик то же самое. И просто эти мелочи решили такой исход, что Николай был все время игры. По большому, если не ошибаюсь, Николай был один раз только в отдел концерта несколько раз были впереди и, и получились такие, скажем так, нормальные качели, но в которых мы были чуть-чуть сильнее, чуть-чуть увереннее, может быть, чуть-чуть удачнее. Но в защите вы ставили задачу противодействовать именно трюльникам, потому что... Это было единственное, здесь я вообще, вообще у них, извините за выражение, не было никаких шансов нас даже на ровном играть, если не пойдут сумасшедшие трюльники, да. У них нет аргументов против нас и сегодня, вы же видели, как мы начали безобразно в первой половине с нежимать, мы просили 5 или 6 трояков. А в втором тайме начали, третью четверть начали опять, что без нужды помогали, получили трояк. И оно -то надо, если так говорить, не может, может позволять забить, но надо забивать что-то против. И началось какое-то условное такое волнение ненужное. Ну, хорошо, что все кончилось так, как закончилось. Ну, я сказал две вещи. Быстро возвращаться назад, не будь тянем и поднять руку против очков Сказать, Ничего больше здесь не надо было. Здесь не было никаких сверхъестественных комбинаций или взаимодействий. Здесь просто была игра один на один или, или когда так называемая скидка. Ну, так, так что, в любом случае, я хочу поздравить Николая с хорошей игрой, с хорошей командой, но мы были сильнее. Спасибо вам за игру и успехов. Спасибо. Скажите, пожалуйста, как сегодня вот вы находите, почему вот мы держали, держали удары соперника и доставали его, а потом в конце вот что не получилось, что сломалось у нас и в результате упустили. Ну, по крайней мере, равную игру. Игра ну, подбора, играли Очень много. 17 подборов не получится и э, проиграли много вторую 10 поэтому там уже догоняли теряли силы и не смогли а в концовке тактика не mm. вот, ну вот, а, одна, а что на ваш взгляд можно было еще попробовать сделать может быть там дальние броски или еще Сделали что делать все же не выполнили много раз, очень теряли ту задачу, которая была, стояла перед игрой тренером. Не выполняли эту задачу, поэтому не получалось то, что хотели сделать. Когда, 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 делали, получалось, когда не делали, не получалось. Вот и все. И подбор. Можно подбирать. 17 подборов. Не выиграли. Ну вы своей игрой как вы можете оценить в сегодняшнем матче? попал хорошо. Команда проиграла все. Как можно его сказать? Ну, я имею в виду, насколько вот вы чувствуете, что реализовали то, что могли, или же нет? Да, ничего не постаровал. Ну, это ну что Будем надеяться. Спасибо. А Если у вас эта игра была, в принципе, с а через точку, точку зрения, что у руля, костюм, а в удивлении костюма Джеймса Латвии, да? Удивил его зачем? То, что мы видели по скаутингу, так они играют. Я думаю, что сильная команда, все-таки в Европах играет, и хорошая, я думаю, бюджет у них. И... То, что он наставник сборной Атлантии, это все ясно понимает. Ну, конечно, хочется выиграть, но сегодня не получилось. Скажите, вот этот ход насколько вынужден, что сегодня вообще не выходил Чумаков и совсем немного был задействован на дедерам, А Кушниров явно, как говорится, не был готов к сопротивлению против таких соперников? Ну, Кушниров должен набирать опыт. Я думаю, он больше был готов сегодня, как и Мое мнение. Потому что он начал очень медленно. Там, где должен был забить два очка, он делал глупую пробежку, еще там, еще, и очень медленно принимает решение. это с такого уровня команды и трудно ему играть. Я так считаю. Потому что, потому я думаю, принял решение я принял, что надо ставить Кушнирова. Ну а про, про Чумакова, но ну, он ему уже 11 игр подряд давал кредит, доверие какого-то, но он себя не может пока реализовать. Ну, мы попробовали другой вариант. Все. Но с травмами это никак не Нет, это не с травмом. Ну и вот то, что Даня говорил, ну, проиграли подбор, без вариантов. В первой половине у нас было 5 нападений мечей подборов во второй так и осталось пять. У нас нет такого энергичного игрока, который смог бы пока на этот момент, смог бы вот, своей энергии там подбирать иногда же очень трудные мячи. Если на второй половине у нас нет, на, мы бросаем очень плохим процентом, мы двухочковые броски, и у нас нет подбора противника, тогда это уже плохо. Ладно, может быть, противник хорошо отсекал нас, но все равно мы должны подбирать больше. И в концовке пять минут до конца минус один и четыре ошибки подряд. Я думаю, это решило исходы игры. Марио, так? Ануфрио, mm -hmm. Мичал, То есть опытные игроки, которые, на которых вы могли рассчитывать вроде бы? Ну, я вот, да, я тоже говорю, но мы много сил оставили. Я думаю, это уже на, на усталость эти ошибки уже появляются. Потому что я думаю, что тридцать четверть мы играли хорошо, такой был план играть, а одному без вариантов провалили, это нам дало поражение. В принципе, если дисциплина будет все 40 минут, можно у нас она была сегодня 28 минут. Что, что вот возможно предпринять в плане ротации. Вот если вы считаете, что уже Чумаков, э, так сказать, исчерпал лимит доверия, и Адыгеран не очень его оправдывает. Будем думать, будем думать. Но Чумаков, ну как, он тренируется, будет доказывает опять на тренировках себе. Буду видеть, но он тренировка хорошо работает, но я думаю, психологический такой момент, что он в игре он теряется просто. Mm. Так что претензий на тренировках нет, но Такая это баскетбол игра психологическая, что трудно некоторым игрокам просто. Есть чемпионы по тренировкам, а есть чемпионы, которые играют на игре. Ну а Адедиран к кому к каким относится, если относится к чемпионам? Ну, к чемпионам. Ну, тренировка тоже выкладывает, все работает, но. Но я говорю, против других команд он получше, но эта команда класса повышена по игрокам и вообще. И он просто нет такой, скорости, нет такой скорости для вот такой игры против таких команд. Я так считаю. Может он, не знаю. Уставший но за 6 минут, я думаю, уставать. Это очень маленькое время. Ну что